The rising moon was very much reddish. And it was resembling as the face of Sri Radharani in the pastime of Hori Lila. So Tador Raja Kukuha Kari Mukham Pracha Bilampan Arunin Shantamai. Shri Krishna was imagining that this reddish moon is resembling to the face of Sri Radharani, while I sprinkle the red color gulal on Sri Radharani, and it was spreading, and it rested on the edge of his cheeks, edge of his forehead, edge of his chin. Then the mouth of the face of Sri Radharani was very beautiful, and it was colored with the red, it was reddish. So the moon is also resembling to it. Когда Кришна увидел эту красную луну, стал воображать, вспоминать, что когда он играл с Радикой в хоре, и он обрызгал ее красной краской, и эта краска осела на лбу и на подбородке Радики, на ее золотом лице, и вот он подумал, что эта луна выглядит прямо как Радика во время хоре. Shri Krishna was remembering that instance, that while one day Shri Madhumangal was roaming in the streets of Brij, and there was an old lady, and she came to Madhumangal. She asked Madhumangal, we are in very much trouble. Our Putra Badhu, yes, Putra Badhu, they are behaving very strange. Whenever they see any peacock feather, they became very much disturbed. If they hear the music of a flute or the sound of flute, they rushes to the boat and leave the house. Madhumangal answered that I will not answer on the street. You should invite me to your house and you should respect me. Then I will answer it. All old women invited Madhumangal, please, oh Madhumangal, please, you are invited cordially to our house, please come kindly and just solve our problem. While Madhumangal reached there, they offered him a good asan and all pujan, all worship. They feed him a very beautiful, very
delicious food. Вкусно накормили его там. And then very humbly they asked that how this problem can be solved. И уже в очень кротком настроении так его деликатно спросили: Мадхуманга, ты можешь помочь нам разобраться с этой проблемой, с нашими невестками? That our Putrabadhu is behaving like a mad, and they always want to rush to the wood. They do not have no interest in the household works. Посодействуй нам, что-то надо предпринять с нашими невестками, потому что они ведут себя как безумные, они все время норовят убежать в лес куда-то и бросают работу по дому, и это не дело. Помоги нам, Мадхуманга. Madhumangal said, just give me a mango. Мадхуманга сказал: принесите манго. The mango was given to Madhumangal, and Madhumangal took it in his hand and sniffed it. Принесли манго, Мадхуманга поднес его к носу, понюхал. And by sniffing it, Madhumangal get a very beautiful, very delicious flavor that was coming of that mango. And he was very much happy. Мадхуманга был доволен услышанным ароматом, потому что манго действительно источал такой очень вкусный аромат. Showing his features as a acharya. Sri Madhumangal was saying, oh, it is very dangerous position. Мадхуманга вел себя как великий ачарья, такой понюхал манго, и потом стал разглагольствовать, что да, это очень серьезная ситуация, нехорошо. So problem is very much crucial. And I am asking something, you should answer it. Сейчас я вам буду задавать вопросы, давайте мне прямые ответы на каждый вопрос. Do your Putrabadhu used to go at the time of twilight to out of their house? Рассказывайте мне, поздно вечером ваши невестки уходят из дома куда-то, отлучаются? Sandhyakal. In Sandhyakal, do they go? They answered, yes, they used to go. It is very much normal. Да, нормально, вечерами отлучались иногда, что-то такое. Madhumangal told, oh, that is the problem, that is the point. A bad shadow has affected them. Any ghost or bad shadow, any pishach has attacked them. Умный, зачем вы их по вечерам выпускали из дома, когда ночью там всякие эти бабайки летают, всякие ведьмы, писачи, тени очень опасные ночные. Говорит, вот теперь негативно на них это сказалось влияние. Сами виноваты. The old woman asked, who is this pishach? А что это за писачи, за ведьма, спросила эта старушка. Madhumangal was saying that the name of this pishach is Kam Pishach. Это опасная ведьма, ее зовут Кама Писачи. It is the Cupid, it is the Cupid Pishach, and it is very hard and very disturbing. Очень опасная вот эта ведьма и оказывает очень губительное влияние. Normally, it does not leave any person. Она сама по себе уже, если она вцепилась в кого-то, она и не покинет. Без своей цепкой хватки. The only way to get relief of it is this, that your Putrabadhu has to do a birth. Единственный способ избавиться от влияния негативного этой ведьмы и писачи, это что ваши невестки должны провести определенный обряд. If they will perform some birth, then this Pishach will leave them. И только если они должным образом проведут обряд необходимый, тогда эта ведьма оставит их в покое. I am describing some rules for them and they should follow it. Я сейчас вам расскажу, как именно они должны совершать этот обряд. They should not see the face of their husbands. Как они на какое-то время должны полностью избегать своих мужей. Нельзя даже видеть лица мужей сейчас.
they should accept all very good ornaments and dress. Смотрите, чтобы мужья к ним не приближались, это раз. Второе, надо выдать сейчас очень красивые наряды и украшения, это важно. And having the puja ki thali, the worship plate in their hand. Вы должны приобрести комплект новых парафиналий, чтобы у каждой девушки был комплект для пуджи. And having the gulal and colors in their waist. Having the bunches of gulal and colors. Дайте им мешочки, запас цветных и разных красок с собой. And having the pichkari. И шприц, дайте им такой водные пистолеты, вы дайте им шприцовки и побольше краски. On their shoulders. Чтобы на плече у каждого прикрепите такой водяной пистолет, пичкарик. They should do abhisar. They should proceed at the time of twilight, some sayankal. At the time of sandhyakal. И в сумерки вы должны их отправить. Вот так, да, формировать их всем необходимым и высылайте их из дома в сумерки. In the creeper house of on the bank of Sri Yamuna. И они должны пойти к берегу Ямуны все. And there they should play and they should remain awaking whole night. И вот они должны вечером в сумерки уйти и всю ночь оставаться там на берегу Ямуны. And there is a deity, his name is Kal Kumar. Там живет такое божество, которого зовут Кал-Кумар. If he will, they will worship the Kal Kumar, the deity. Поклоняться этому божеству Кал-Кумару. Then this Kam Pishach will leave them. Вот эта ведьма Кама-Писачи оставит их в покое тогда, если они проведут вот этот обряд. Who is Kam Pishach? Who is Kal Kumar? Kal means on every time he is Kumar. He is constant Kumar. He is Kal Kumar. То есть Кал-Кумар это тот, кто всегда готов. That means Sri Krishna. Кришна всегда Кумар. So actually Kal Kumar is Sri Krishna. So if they will serve Sri Krishna, then they will get the relief from all these calamities, all these difficulties. Поэтому единственный способ спасти ваших невест это отправить их ночью к Ямуне, чтобы они должным образом провели ритуал поклонения Кал-Кумару, и тогда вот эта ведьма Камы оставит их в покое. Все будет хорошо у вас. Then their mother-in-laws prepared them. Все свекрови стали готовить невесток к этому обряду. And they motivated them to go earlier. Они говорили, давайте пораньше из дома выходите, чтобы вы не опоздали туда к сумеркам, идите уже, вот мы вас собрали, все необходимое дали, идите к Ямуне. To worship that Kalkumar, and they just motivated them and they sent them to the wood. То есть свекрови сами быстренько собрали невесток, все дали им и выставили из домов, говорит, идите, чтобы вы ни в коем случае не опоздали туда. And there Sri Radharani with his all friends was on one side, and the other side there was Sri Krishna with his all friends. И когда Радика с подругами пришла туда к берегу Ямуны, она увидела, что напротив ее стоит армия Кришны и его друзей. So while Sri Krishna played his banshi, И когда Кришна заиграл на рамше, listening it, Sri Radharani bewildered. Радика тут же растаяла, то есть она как потеряла рассудок, услышав эту игру на флейте. Sri Lalita make Radharani that you should not be so much bewildered, and he addressed him that you should be in your own form. То есть Радика обмякла, сразу услышав звук флейты Кришны, и Лалита стала наставлять ее, Радика, ну-ка, возьми себя в руки и соберись, и будь сфокусирована еще с этим Кришной. And at the same time, Sri Radharani, while
betrayed his eyes on Sri Krishna, then Sri Krishna became bewildered. И тогда Радика бросила взор на Кришну из уголка глаз, и тогда Кришна отмяк уже. And Madhumangal was saying to Sri Krishna, "Oh my friend, you are being so much afraid of these gopis. You need not to afraid because I am with you." Тогда Мадхумангал стал подбодрять Кришну, говорит, ты не пугайся этих девчонок, я же на твоей стороне, все будет хорошо. I have the power of Gayatri, and by the Gayatri month, I will defeat them all. Ты что, забыл, что у меня сила Гайатри во мне? Я ж с помощью этой Гайатри мы победим их. And saying this, Madhumangal started to jump. И он стал подпрыгивать на месте. And while he was jumping, his sacred thread, Yagyopavit, fall down and came on his anklet, and then it fall down to his feet. And while he jumped, then the thread was on the branch of a tree. Похваляет, что сейчас с помощью Гайатри Кадалим он стал подпрыгивать, и когда он запрыгал так, его пуповик браман свисток стал не спадать, вначале свалился до локтя, то есть гиба локтя, потом ниже, потом уже свалился на стол, на землю, он так напрыгался, что шнур уже очутился на ветке дерева. Madhumangal was boasting in the company of all friends and to Sri Krishna that you should not bother of these gopis. I have the power of Gayatri. Выпендриваясь перед друзьями, он так хвастался, да вы не бойтесь этих гопи, у меня же сила Гайатри. So as soon as for the jap of Gayatri, he searched his sacred thread, but sacred thread was not on his shoulder. И когда он потянулся уже, чтобы дотронуться до своего шнура браманского упавита, он не мог его найти, он все щупал тело, но не нащупал он шнур. Other friends were saying, "Oh, this is a Brahman. He does not have even a sacred thread on his shoulder even." Мальчики рассмеялись, говорят, что у нас за брахман, у него даже и брахманского шнура нет. He is not protecting his sacred thread even. Что это за брахман, что даже позабыл носить свой упавит? Madhumangal was saying that, "Oh Krishna, you are making my joke, and these friends are also making joke. So now I will not remain with you." И Мадхумангал тут же обиделся, он сказал, было так некрасиво смеяться надо мной, ты надо мной смеешься, Кришна, и мальчишки смеются надо мной, я покидаю вас, все, вы останетесь без моего покровительства. Now I am going in the shivir, in the cantonment of Sri Radharani. Все, я перехожу на другую сторону этой войны, буду сражаться на стороне Радарани. And I shall take shelter in the lotus feet of Sri Radharani. I will not live with you. Теперь она будет моей госпожой, я приму прибежище у ее стоп, а с вами я расстаюсь. До свидания. Sri Krishna also resisted him, don't go, but he was so much anxious that he jumped and he ran to the rim of Sri Radharani. Кришна попытался успокоить Мадхумангала, но Мадхумангал уже был невменяемый, он просто побежал к тому месту, где стояла Радарани Саки. At the same time, Sri Laltaji made the platoon formation. И Лалита тут же сформировала свои войска, то есть выстроила всех девушек в определенную формацию. And she stopped all gopis that don't disturb, let him come in our position. Увидев, что к ним бежит перебежчик Мадхумангала, она сказала, не останавливайте его, дайте ему пройти сюда ко мне. And as soon as Madhumangal reached in the middle, the end of that formation was closer, and Madhumangal was in the middle, surrounded by all gopis.
Когда формация раскрылась, они Chakravyuha. выпустили Маду Мандала туда, и снова войска Радики они закрыли путь, и Маду Мандала оказался один посередине всех девушек. And they combinedly started to spread the pichkari on Madhumangal and throwing the colors on Madhumangal. И стали тогда тут же опрыскивать его цветной краской, обкидывать его этой краской. They took the dupatta of Sri Madhumangal, his cloth Забрали накидку. that was on his shoulder. They fetched it and just twisting it, make it a whip and started to beat Madhumangal. Они кто-то ловко стащил с плеча его спаду, эту накидку. Они ее закрутили очень туго, в стиле как кнут такой, жгутом, и стали его бить этой дупатой. They took so many sticks of made of that was wrapped by the garlands of flowers, and they started to beat Madhumangal. Потом они взяли палки, на которых они несли туда гирлянды. So in this way, И этими палками еще стали его лупить. in this way, the Lathamar Hori started, as it is seen in Barsana. И таким образом, как это сейчас вот в наши времена отражает Даваршани, инсценирует вот эту Лилу Холли, вот таким образом началась война красок между группой Радики и группой Кришны. And Madhumangal was shouting at that time, "Oh Krishna, protect me, Rakshamam, Rakshamam." Мандал жалостливо громко кричал: Кришна на помощь, Кришна на помощь. Abramanyam, Abramanyam, this Brahman is being to die. Брамана убивает, все на помощь. And Shri Krishna was hearing that Madhumangal is shouting. Кришна слышал вопли Мадхумангала. Shri Madhumangal was shouting to Shri Radharani also. Мадхумангал даже не гнушался, обращался за помощью к Радharani и говорил: ты мне помоги тоже. And he was saying, "Oh Radharani, you are so kind, and I am a guest, and your friends are behaving me like that. This is not proper. A guest should be respected, but they are beating me. Please protect me." Радха тоже так обращается с гостями. Я ваш гость, а со мной твои подруги поступают как с заклятым врагом. На помощь скорее. Это неправильно, некрасиво вы со мной обошлись. Radharani stopped them. Stopped them. Радика сказала: девушки, прекратите бить его. And he just asked, he invited Madhumangal to come near of him, И near Rahar. жестом Радика подозвала его подойти к себе. And she asked, "Oh Madhumangal, why have you left your friend Shri Krishna?" Ты почему перебежал со стороны Кришны сюда? Ты почему покинул своего друга Мадхумангала? And Radharani was describing the qualities of Shri Krishna. И Радика стала прославлять Шри Кришну. That Shri Krishna is full of whole sweetness, and who will be such person who will dare to leave Shri Krishna? Радика была в недоумении, она говорит: Кришна неописуемо сладок. Кто в своем здравом уме добровольно оставит такую сладость, покинет такую сладость? It seems very much improper that you have left Shri Krishna. Мне вообще не верится, что ты мог бросить Кришну. And Madhumangal was answering, "No, I have seen Shri Krishna. Мадхумангал: я прекрасно знаком со Шри Кришной. He has so many defects in him. В нем столько недостатков. As he is Tribhangalalit, so his heart is also twisted. Он извилистый, тело извилистое, сердце у него извилистое. He does not have kindness. В нем нет никакой доброты настоящей. While he was of 6 days, he killed a lady, Putna. Ты что, забыла, что когда ему было всего лишь 6 дней от роду, он убил женщину, Путану? While he started to play, first of all, he killed a calf. Ты помнишь, как он убил теленка?
he has also killed a bull. и быка. So he is stealing the butter as well as the clothes of gopis. Он постоянно воровал масло, он украл вашу одежду. And now I have seen the glories of yourself. Но теперь я осведомлен своими достоинствами. What a music is here. What a sweet food is here. There is nothing. И я оценил, что тут и вкусная еда, и музыка. So I want to live with you. Поэтому я готов жить с вами. Берите меня себе, я ваш. And now I shall take the shelter of Sri Radharani, not of Sri Krishna. Я не хочу больше быть с Кришной, потому что у вас все тут лучше и еда, и музыка. Поэтому я теперь буду жить с вами. This Brahmana has come now in your shelter. So please, I am very much hungry. Please offer some food to me. Поэтому ты понимаешь, я не бежал с той стороны сюда, я очень голодный, изнеможденный, и я брахман, меня следует покормить уже. And immediately Sri Radharani was very much kind. And as he is a friend of Sri Krishna, and he is describing the qualities of Sri Krishna in a other way. То есть и Радика тут же растаяла, она так обрадовалась общаться с близким другом Кришны, который косвенным образом прославлял Кришну, то есть под видом критики, на самом деле он тоже прославлял Кришну. Openly or apparently, Sri Krishna was, Sri Madhumangal was describing and chastising Krishna, but he is not chastising. In this way, he was glorifying Krishna. The braveness of Krishna always increases the bhav of Sri Radharani. Потому что на самом деле Мадхумандал не критиковал Кришну. Это выглядело внешне как критика, но это было похвалами в адрес Кришны, а любой, кто похвалы в адрес Кришны всегда усиливает любовь к Радарани. Because in Rasashastra, the Bir Ras is a friend Ras of Shringar Ras. Потому что в Раса Шастре сказано, что Вирья раса всегда дружится с Шримга, то есть мужество, вот эта раса мужественности, силы героя всегда дружит с романтикой. Normally, seeing the braveness and hero-ness of a hero, the love toward him is increased. Потому что девушка, если она видит проявление героизма и мужества со стороны героя, она будет его любить сильнее. So, Но привлечется им сильнее. though Madhumangal was chastising Sri Krishna, but actually he was not chastising, he was glorifying Krishna. Хотя могло показаться, что Мадхумандал говорит плохо о Кришне, на самом деле то, что он говорил, это было прославлением силы и мужества Кришны. And seeing and listening the qualities and the pastimes of Sri Krishna, Sri Radharani was very much happy, and she offered all the things to Sri Madhumangal. И это очень порадовало Радику, то, что он напомнил ей об этих лилах Кришны, и тоже прославил силу Кришны. Радика тут же с готовностью поухаживала за Мадхумандалом, накормила его и предоставила все необходимое ему. Madhumangal was tasting all things, and now he was saying that, oh, now I require a new butter. Butter. New butter, makhan. И Мадхумандал наелся до отвала, и потом сказал, теперь хочется свежего масла еще. And Sri Chitraji told, yes, I will offer you the new butter. Читрасади сказала, сейчас я тебе дам свежего масла. And she carried a color pitcher. И принесла огромный горшок с маслом. And whatever Madhumangal was having, his dupatta, she fetched it and making it a base, having it, just twisting it and making it the base. She put
first of all, that cloth on his head, and then placed that color picture on his head. Читрасадиса, хочешь масло, сейчас будет тебе масло. Она взяла вот эту дупату, Мадхумангала, которую девушки связали с кнутом бить его, и обвязала вокруг головы как венок Мадхумангала, и потом поверх этой ткани поставила этот горшок с маслом ему на голову. And carried a cruncher, and placed it in that pitcher and started to crunch it. И стала болтать, то есть она поставила этот горшок с йогуртом ему на голову, порталку туда засунула и прямо у него на голове начала болтать, взбивать масло там ему свежее. Madhumangal was waiting of new butter, Он требовал свежего масла нового. but so much time has passed, but there was no butter. Он ждал, там все болтало, но масла ему не давали. Madhumangal was asking that, oh, so much time has passed, still the butter is not coming out. Что происходит? Почему так долго? Где масло? Then Sri Chitraji took off that cruncher and just hit at it on the pitcher, and pitcher was broken, and the whole color was on the body of Sri Madhumangal, and he hit that cruncher on the back of Madhumangal. Look, this is the butter. И когда Мадхумангал стал уже допытываться, ну где же масло, что так много времени прошло, тогда она достала эту деревянную пахталку из кувшина, ударила силой об кувшин этой пахталкой, кувшин раскололся, масло полилось по голове Мадхумангала. And that, И потом этой пахталкой еще стала по спине бить и говорит, вот тебе масло, вот тебе масло. and then the Madhumangal started to shout, "Oh Krishna, help me, protect me, protect me." Мадхумангал снова завопил, Кришна на помощь, Кришна на помощь. Then Shri Krishna sent Suval to help Sri Madhumangal. И тогда Кришна попросил Субала сбегать помочь Мадхумангалу. Suval was very much profound. He went and she praised Sri Radharani. "Oh Radharani, you are great. Our friend Madhumangal came to you as a messenger." Тогда Субал, будучи опытным дипломатом, он пришел к Радике и сказал, о, Радха, Мадхумангал пришел к тебе от нас как посланник. And this is a procedure, this is a way of politics, that an envy in Rajdut, a messenger, is never punished. Регламент политических отношений таков, что посла нельзя наказывать. But you are punishing and you are chastising and you are punishing that messenger, our friend, it is not proper. Ты посмотри, как вы обошлись с нашим послом, нашим другом Мадхумангалом. Это некорректно так поступать. In the same way, same time, Sri Vishakha came and he grabbed Madhumangal in his arm. Вишакха Grabbed Madhumangal in, his, вышла вперед и in her arm. заточила в руку, сделала удавку вокруг шеи Мадхумангала рукой своей. And having kajal on the tips of his fingers, she she placed that kajal in the eyes of Suval. Очень рад. Субал, Мадхумангал. Suval. Неправильно. То есть тогда когда Субал так возмущался по поводу того, как обошлись с Мадхумангалом, Вишакха подкралась сзади, схватила его в замок рукой голову и стала с кончиками пальцев наносить подводку под глаза Субала, каджал. While they was holding Suval, Madhumangal got the chance, and he just jumped, and just by jumping and running, he reached to Krishna. И
пока девушки так отвлеклись с Убалом, пока Вишака разбиралась с Убалом, Мадхумангала воспользовался этой возможностью, что на него никто не смотрел, он вскочил и побежал напрямую к Кришне и спрятался там за Кришной. Then Suval also came after some time to Sri Krishna. Через некоторое время Субал тоже вызволился и вернулся на свою сторону мальчиком к Кришне. And Madhumangal was saying that this Suval was caught by gopis and it is I who make him free. Но к этому времени Мадхумангал всем рассказывал новую историю о Каралвиде. Субал пришел к девушкам, они взяли его в плен, и я помог ему спастись оттуда. And you can see that he was defeated by all gopis because the kajal is in his eyes. И доказательство того, что Гопи одержали победу над ним, увидите вот этот кадил на его лице, на его глазах. But Suval said, well, Krishna, don't believe on him. He is very cheater. Субал сказал, Кришна врет, он все, не слушай его. If I would not have reached there, then the gopi was beating him and he would have in a very crucial position. Ты знаешь, если бы я вовремя не подоспел туда, да его так уже отлупили там, что он был бы в критической ситуации, в больнице лежал. Due to my trick, I very cleverly make him free and he can again with us. He is with us. Это я вызволил Мадхумангала из плена своей смекалкой. Then Shri Krishna became very much angry and he take that I shall take revenge. И услышав о том, как обошлись с его другом Гопи, Кришна разозлился и сказал, ну все, сейчас я им отомщу. Radharani has and his group of gopis has just insulted our friend and I will take revenge. Если они так оскорбительно поступили с одним из нас, то мы накажем их сейчас. Then Shri Krishna took his flute and that played it as if he has declared that the battle is now started. Когда Кришна, достав флейту, так подул в нее, что показалось, что это как псов раковины, что сейчас начинается война. And having, Угрожающе сыграл на флейте. and on the other hand, while listening the noise of that flute, Shri Radharani also started the veena and the other instrument. The Sakhi started to play the instruments. И в ответ на флейту Кришны Радика ответила игрой на вине, и ей подыгрывали на разных инструментах ее саки. And then Shri Krishna had a fist of gulal Кришна схватил поршень краски, and he threw it on the face of Shri Radharani and it was spreading and it sprinkled on the edge of his cheeks, his face and his chin. и схватив горсть гулал красной краски, Кришна метнул в Радику, и вот эта краска попала ей в лицо и осела на ее скулах, на ее лбе, подбородке. So Shri Krishna was now seeing the beauty of Shri, that newly rising moon. Shri Krishna was remembering, oh, this moon was the beauty of this moon is just resembling to the beauty of Shri Radharani while I throw that gulal on him. So he was being very much amazing. И сейчас, готовясь к красной лилии, глядя на шар полную луну, которая была красноватого цвета, Кришна вспомнил вот эту лилу с Холи, когда он бросил краской в лицо Радхи. И эта красная луна напомнила ему, он вспомнил, как выглядела Радхика в тот момент. So tado raja kokoh karai mukhai pracha bilampan arunen shantamai. In this way, the red moon was there and it was resembling the beauty of Shri Radharani, and seeing that
Chandrama, Shri Krishna was remembering Shri Radharani, and he said, "Oh Chandrama, you are very fine." И вот это, поэтому Кришна с восхищением любовался сейчас полной луной, которая была красноватого цвета, потому что она напомнила ему прекрасное лицо Радharani. So in this way, both of them, Shri Krishna became very much happy, and seeing that Chandrama, Shri Krishna now started to play his banshi, so that she can invite gopis for ras. И созерцая эту луну, Кришна заиграл на флейте, чтобы созвать всех гопи на расу. बोलो बंशी विनोद बिहारी की जय, रास बिहारी की जय, गोविंद जय जय, गोपाल जय गोविंद जय जय, गोपाल जय, राधा रमण हरि गोविंद जय, वृंदावन बिहारी लाल की sorry. Nitai Gaur Hari